GTA 6 еще даже не вышла, а люди обсуждают ее так, как будто бы она изменит всю их жизнь. Кто-то берет специально отпуск под релиз, кто-то откладывает деньги. Миллионы людей разбирают каждый трейлер буквально по пикселям. Но возникает закономерный вопрос: мы действительно именно игру ждем? Или что-то другое? Попробуем разобраться, почему вокруг GTA 6 возник самый мощный игровой ажиотаж в истории, само собой, с точки зрения психологии. Меня зовут Гоша, я практически психолог. $15. Часть первая. Мы ждем не игру, мы ждем завершения ожидания. Если посмотреть со стороны, можно сказать: чел, что ты докопался, люди просто хотят в игрушку поиграть, ждут, ну классно, уже пристал. Но что я говорю, тут с точки зрения психологии гораздо интереснее. Смотрите, GTA 5 вышла в 2013 году. За это время многие успели закончить школу, университет, сменить работу, жениться, переехать в другую страну. Прошло больше 10 лет, но новой части так и не было. За такой срок ожидание перестает быть обычным ожиданием продукта. Оно как бы становится частью жизни человека. Мозг буквально привыкает жить с мыслью, что когда-нибудь выйдет GTA 6. И чем дольше длится ожидание, тем больше эмоциональной ценности получает сам объект. Это называется эффектом дефицита. Мы автоматически начинаем ценить то, что долго остается недоступным. Помимо этого, есть еще один психологический механизм, который называется эффект незавершенности, он же эффект Zeigarnik. Наш мозг гораздо лучше удерживает в памяти незаконченные процессы, чем завершенные. Именно поэтому мы можем годами помнить незакрытый конфликт или незаконченный сериал, например. Так вот, с GTA произошло нечто похожее. Rockstar годами ничего вообще не рассказывали об этой игре. Потом были переносы, утечки, десятки теорий. Каждый новый кусочек информации создавал ощущение, что вот-вот разгадка, вот она уже тут, но полного ответа все равно не было. Получается своеобразная психологическая петля. Интерес не удовлетворяется полностью, а наоборот, постоянно подпитывается. Как раз поэтому люди могут бесконечно рассматривать трейлеры, искать скрытые детали и выстраивать новые какие-то теории. Они пытаются закрыть незавершенность, которую сами же Rockstar очень умело поддерживают. Ну, еще один фактор, очень важный для нас, для людей, как для коллективных существ, это коллективное ожидание. Когда чего-то ждет не один человек, а миллионы, эмоции начинают усиливаться друг об друга. Социальная психология давно показывает, что ценность события для конкретного человека резко возрастает, если он видит, что это событие важно и для окружающих. Ты заходишь в соцсети, все обсуждают GTA. Открываешь YouTube, реки опять про GTA. Новости игровой индустрии опять про GTA. Даже люди, которые практически не играют в игры, начинают чувствовать: если все этого ждут, ну значит это действительно что-то грандиозное. Так рождается ощущение культурного события, а не просто выхода какой-то там новой игры. Поэтому трейлеры GTA 6 и собирают там по миллионы просмотров и становятся событиями далеко за пределами игровой индустрии. Часть вторая. Почему именно GTA цепляет мозг сильнее большинства игр? Если спросить человека, за что он любит GTA, ответ, скорее всего, будет очень простым. Там можно делать все. И это ощущение — одна из главных причин ее популярности. С точки зрения психологии, человеку очень важно чувствовать автономию. Возможность самому принимать решения и видеть последствия этих решений. Это один из 3 базовых компонентов теории самодетерминации, которую изобрели психологи Эдвард Дейси и Ричард Райан. В реальной жизни наша свобода постоянно ограничена. Работой, законом, деньгами, обстоятельствами. Мы не можем просто взять машину, уехать в аэропорт, стащить самолет. А GTA создает мир, в котором практически каждое действие зависит от тебя. Хочешь проходить сюжетку — пожалуйста. Хочешь исследовать мир — ради бога, никто не мешает. Хочешь просто кататься по ночному городу и там иногда в кого-нибудь — так тоже можно, ради бога. И именно ощущение выбора мозг воспринимает как очень сильное вознаграждение. Но свобода сама по себе не удержала бы людей на сотни часов. GTA постоянно создает ощущение компетентности. Это еще одна базовая психологическая потребность. Практически каждое действие сопровождается понятной обратной связью. Выполнил миссию — получил деньги. Купил новую тачку — почувствовал прогресс. Это важный момент. Наш мозг очень любит ситуации, где усилия быстро превращаются в заметный результат. В реальной жизни между действием и наградой могут пройти годы, а здесь цикл занимает минуты. Именно поэтому многие описывают состояние во время игры как «затянуло». Это близко к тому, что психолог Чиксент-Михай называл состоянием потока. Внимание полностью сосредоточено на процессе. Время ощущается иначе, а человек буквально перестает замечать все вокруг. И еще одна особенность, которую часто недооценивают. Мир GTA ощущается живым. Прохожие разговаривают, случайные события какие-то происходят без участия игрока. Полиция реагирует на действия, на радио обсуждаются какие-то новости. Город продолжает жить даже тогда, когда ты ничего не делаешь. Наш мозг очень чувствителен к таким деталям. Он видит соответствие реального мира и игрового, видит больше схожестей и больше вовлекается. Мозг постоянно пытается достроить картину мира и воспринимает подобные системы как настоящую социальную среду. Именно поэтому после официальных показов GTA 6 многие обсуждали не столько графику, а то, насколько естественно ведут себя жители, как меняется окружение, сколько мелочей можно заметить буквально за несколько секунд. Чем правдоподобнее мир, тем легче человеку эмоционально
эмоционально в него погрузиться. Это, к слову, в этом нет ничего патологического. Наоборот, именно способность временно проживать вымышленные ситуации лежит в основе и книг, и театра, и кино, да и вообще любого искусства. Просто современные игры научились делать это значительно убедительнее. Часть 3. Почему люди так эмоционально ждут GTA 6? Интересно, что самые сильные эмоции люди испытывают не тогда, когда начинают играть, а когда ждут выхода игры. Я думаю, мои зрители очень образованные и осведомленные люди, но тем не менее я повторю. Ожидание награды нередко приносит мозгу больше удовольствия, чем сама награда. Все дело, разумеется, в системе дофамина. Вопреки популярному мифу, дофамин — это не гормон счастья. В первую очередь он связан с мотивацией, предвкушением и стремлением получить что-то ценное. Поэтому каждый новый трейлер, новый скриншот или подтвержденная деталь о GTA 6 снова и снова запускает этот механизм. Человек начинает представлять, что он будет делать в игре, обсуждает ее с друзьями, строит какие-то планы. По сути, он уже получает небольшую эмоциональную награду, хотя игры даже еще и нет. Вот как раз поэтому ожидание может растягиваться на месяцы и годы и при этом не терять свои силы. Еще один психологический момент. Многие люди связывают выход GTA 6 не только с самой игрой, но и с надеждой получить новые ощущения в собственной жизни. В голове возникает мысль: вот выйдет GTA 6 и наконец-то появится что-то действительно интересное. К слову, это касается не только игр. Мы вообще в принципе часто переносим ожидания на какие-то будущие события. Отпуск, переезд, новую работу. Нам кажется, что именно после этого наша жизнь станет легче. Это называется аффективное прогнозирование. Это склонность переоценивать, насколько сильно будущее событие изменит наше эмоциональное состояние. В итоге человек ждет не только саму GTA, ощущение новизны, которую она обещает. Мозг постоянно ищет ориентиры в будущем, потому что надежда сама по себе снижает ощущение неопределенности и помогает легче переносить повседневную рутину. Ну и разумеется, огромную роль играет сообщество. GTA уже, будем честны, давно перестала быть просто какой-то серией игр. Это, как я ранее уже сказал, культурное явление. Но культурное явление, которое объединяет миллионы людей по всему миру. Когда человек становится частью такого сообщества, ожидание превращается в коллективный опыт. Кто-то разбирает трейлеры по кадрам, кто-то спорит о механиках, кто-то переигрывает старые части, а кто-то уже строит планы на первые пару часов после релиза. Здесь включается эффект социального доказательства. Если огромное количество людей считают событие важным, наш мозг начинает воспринимать его как еще более значимое. Поэтому вокруг GTA образовался прям информационный цикл, который подпитывает сам себя. Чем больше обсуждений, тем сильнее интерес. Чем сильнее интерес, тем больше новых обсуждений. В какой-то момент люди начинают ждать не только саму игру, но и момент, когда весь мир одновременно окажется в ней. Часть 4. Когда игра становится заменой жизни. И всегда ли это плохо? Есть мнение, что ждать игру 10 лет — это ненормально, что видеоигры отвлекают от реальной жизни, делают людей зависимыми и заставляют уходить от проблем. Сам по себе эскапизм, то есть желание ненадолго переключиться из реального мира в вымышленный, в этом нет ничего такого. Более того, он считается абсолютно нормальным способом восстановления психики. Так-то на самом деле мы делаем это постоянно. Мы смотрим фильмы, сериалы, читаем книги, слушаем музыку, представляем будущие события. Игры отличаются тем, что они просто позволяют наблюдать события не со стороны, а быть непосредственным участником. Поэтому там пару часов после тяжелого рабочего дня в компьютерные игрушки позависать. Это не какой-то там тревожный патологический сигнал. Это нормальный способ психологической разгрузки. Проблема-то начинается в другом месте. Не тогда, когда человек играет много, хотя с этим тоже лучше не перебарщивать, а тогда, когда игра становится единственным источником чувства успеха, свободы или общения. Если в реальной жизни нет ощущения прогресса, мозг начинает неизбежно искать его там, где его проще получить. В игре тебя постоянно награждают. Ты открываешь новые возможности, становишься более сильным, зарабатываешь деньги, достигаешь целей. В жизни все гораздо медленнее и сложнее, к сожалению. Поэтому для некоторых людей, на самом деле все больше и большего количества, виртуальный мир постепенно начинает казаться более привлекательным, чем реальная жизнь. Это не потому, что игры ломают психику, а потому что они очень хорошо закрывают базовые психологические потребности, которые по каким-то причинам не закрываются в реальной жизни. Как знаете, любое лекарство может быть ядом, если его выпить слишком много. Это касается и компьютерных игр. Короче, где кроется главный ответ на вопрос, почему все так ждут GTA 6? Люди ждут не просто новую карту, новую графику или там очередной сюжет от Rockstar. Люди просто ждут эмоции. Ждут чувства открытия, которые редко получается испытать во взрослой жизни. Ждут возможности просто собраться с друзьями еще раз, обсуждать находки, удивляться деталям и на несколько часов забыть о бесконечной рутине. Для кого-то GTA 6 станет отличной игрой, для кого-то настоящим культурным событием поколения, а для кого-то просто поводом почувствовать тот самый детский восторг, когда впереди тебя ждет огромное неизвестное путешествие. Возможно, это именно то, что люди пытаются найти все эти годы, последние там 5-10 лет. Не новую игру, а давно забытое чувство искреннего интереса и предвкушения. Главный вывод здесь простой. Люди ждут
ждут не потому, что стали зависимыми от игр. В большинстве случаев они ждут потому, что игры способны закрыть важные психологические потребности. В свободе, новизне, исследовании, в ярких эмоциях. А Rockstar уже много лет делает это гораздо лучше и успешнее, чем многие другие студии. Подпишись на канал, поставь лайк и нажми на колокольчик. Мне кажется, что ГГ в новой GTA это какой-нибудь, может, праправнук или прапраправ. Кто нормально считает, в комментах напишите этого Артура Моргана. Одно лицо, ей-богу! Кстати, заходи на стримы на Twitch.